Не очень новость, честно говоря. Пропала книга краденных рецептов от ГМ. Но, собственно, неудивительно. Такой бардак в последнее время. Никто не убирает. В общем, мы решили начать все сначала. Берем знаковый рецепт. Первый знаковый рецепт от ГМ. Помните его? Луковый пирог. Итак, если вы это смотрите, то не побоялись слова «луковый» в названии пирога. Все, кому не лень, уже пересняли. Привет. А потом те, кому надоело переснимать, сделали на него проверку. Потом проверку на проверку. Я не понимаю, зачем вообще делать проверки на рецепты ГМ? Просто берете рецепт, говорите, что это рецепт от ГМ, и все, видео закончено. 10 секунд. Экономите время. Ну ладно. Зачем это я? Луковый пирог 2.0. За 5 копеек. Веган-френдли. Поехали. Лук, лучок. Кило 200 его надо. Чистим, режем. Ну, процесс такой себе, да. Минут 10 вот это чистим, режем, вытираем слезы. Снова режем, снова чистим. Нет, уже чистили. Снова вытираем слезы. В общем, так по кругу. Когда-нибудь вы это закончите. Ну и когда это произойдет, скидываете все на сковороду вместе с 2-3 столовыми ложками растительного масла. Средний огонь. Ну и тушим, пока не начнет прилипать. Ну, знаете, вот как-то подгорать, карамелизироваться, в общем. А за это время сделаем 2 хороших дела. Первое, поставим рис вариться. Сейчас-то перемена погоды, то холодно, то жарко, непонятно. Про рис хотел вам сказать. Если хотите так, знаете, чтобы пожрать, ну так, между нами, то берите стакан риса. А если хотите, чтобы было вкусно, так приятно, эстетски, сладко, луково, берите полстакана риса, или можно даже треть. Рис берем круглозернистый, в принципе любой подойдет. Ну знаете, который не жалко. Мы, конечно, взяли полстакана. Наливаем в 3-4 раза больше воды. Почему не 2 к 1? Да потому что рис должен развариться. Знаете, хорошо так, как каша. Если в обычных рецептах нам это не подходит, то здесь в самый раз. Потому что начинка должна держаться. Рис с водой и кастрюлей ставим на большой огонь. Тогда лучше пойдет процесс разварки. Не солим. Потом в конце присолим начинку. А второе хорошее дело, это, конечно же, тесто. 225 грамм муки. Мы берем цельнозерновую. Если у вас есть, берите тоже. Это как раз один из тех рецептов, где цельнозерновая мука будет весьма кстати. Она даже сама по себе вкусная. Ну, а если нет, берите обычную. Половина чайной ложки соли к муке. Это 1 чайная ложка соли. Это половина. Далее добавляем 50 мл растительного рафинированного масла. Сюда 100 мл воды, обычной, фильтрованной, комнатной температуры. Сначала замешиваем ложкой, а затем переходим уже и на руки. Ну, принцип вы знаете, это ж тесто. Мокро – добавьте сушки. Сухо – добавьте влаги. Если готовите с цельнозерновой мукой, не переживайте, тесто может быть вначале слегка рассыпчатым. Все в порядке. Просто обождите пару минут, мука разбухнет и тесто станет эластичным. Кидайте его в ту же миску, накрывайте тарелкой и отправляйте в холодильник, ну, пока не будет лук готов. И рис. Наш рис и лук уже готовы, поэтому займемся начинкой. Пересыпаем рис к луку в сковороду. Не пачкайте лишнюю посуду, нам ее мыть. Шутка из 2015-го. Ну и добавим немножко вкусовых ощущений. И обязательно хороший пучок укропа, свеженького. Сейчас это не проблема, продается круглогодично. Моем, режем и добавляем. А если будете использовать сухой укроп, знайте, что вкус пирога получится более печеночный. 1 столовая ложка соли, без горки. Слышите? Совсем без горки. По желанию можете добавить растительного масла. Для жирности. СМЧП, естественно. Это именно то, что сделает ваш пирог особенным. Я думаю, 2 пакетика будут в самый раз. Все хорошенько перемешиваем и пробуем. Если чего-то не хватает, добавляйте, но не переборщите. Дадим начинке слегка подостыть, а тем временем достаем тесто, делим его на 2 части, 1/3 и 2/3. Вспоминаем 5 класс, там где 2/3, там больше, поэтому начнем работать с ним. Раскатываем его скалкой, оно эластичное, очень приятно работать, ничего не липнет, прекрасно. Тол только потом нужно вытереть. Раскатываем его тонко-тонко, в этом пироге вы должны чувствовать вкус начинки, а не теста, хотя оно само по себе тоже очень вкусное. Размер круга больше на 3-4 см, чем дно вашей формы. Она у нас, кстати, с историей, поэтому, чтобы прикрыть этот позор, просто быстренько накрываем пергаментом, закрепляем верхушку, обрезаем лишнее и готово. Кстати, если у вас нормальная форма, то в принципе ни пергамент, ни смазка не нужна. Сохраните ее для чего-нибудь другого. В тесте и так тонна масла, поэтому ничего не прилипнет. Перекинули тесто и формируем бортики. Примерно одинаковой высоты, вы поймете по начинке сколько.
Вываливаем наконец нашу ароматную начинку в форму. Надеюсь, вы не всю ее еще съели. Разравниваем хорошенько, можно даже так слегка потрамбовать. Если видите, что много, ничего страшного. Начинка сама по себе очень вкусная, съедите так, а может для чего другого понадобится. Когда закончили равнять, переходите ко второй части теста. Также его тонко раскатываете, только теперь уже четко по размеру формы. Останется лишь накрыть им сверху нашу начинку и хорошенько закрепить края. Обрезаем лишнее тесто. Вот из этих обрезков и из остатка начинки можно слепить отличные пирожочки-вареники. Это тесто отлично подойдет для таких веганских пирожочков. Начинку можете использовать любую. Шикарно будет с тушеной капустой. Может, когда-нибудь снимем. Смотрите. Ля-ля. Ну и потыкать ножом, создавая какой-нибудь рисунок, чтобы горячий воздух выходил и пирог не распирало. Ну а также из остатков теста можете сделать какие-нибудь штучки-дрючки сверху для придания уникальности вашему пирогу. Каких-нибудь зверушек, цветочков, сердечек. Какую форму найдете дома, то и используйте. Не знаю, что у меня делают эти сердца. Вспомнил. Осталось из этого ролика. Сразу слезу нагоняет. Возможно, это просто лук. Простите. Для того, чтобы получить золотистую скоринку, можете смазать чем-нибудь, например, с сахарным сиропчиком. Либо же сразу отправляйте в духовку. 200 градусов, 30 минут. Там же уже почти все готовое. Но смотрите по румяности корочки. Мы в конце дали еще немножко гриля сверху. Минут 5. Ну так, знаете, чтобы подзолотить хорошенько. Принцип ГМ вы знаете, все на утро вкуснее. Но если уж не втерпешь, дайте ему хотя бы слегка подостыть. Один из тех пирогов, который холодным даже вкуснее. Ну и опять же, начинка должна схватиться, если вы, конечно, не переборщили с рисом. Разрезаете по заранее сделанным пометкам на тарелку и вкушайте. Ну и знаете, если кто-то вам скажет, что это просто рисовая каша, разводитесь. Ярослав Иванович сказал смешную шутку. Я вам потом напишу. Так вот, резюмирую. Значит, фишка этого рецепта в том, что... Записывай. Вы можете приготовить его в любое время года. Потому что у вас реально в холодильнике все есть. То есть, если в первом варианте, там, знаете, сырки, эти там яйца, что надо искать, то здесь реально лук, мука, что там еще надо, масло. Масло дома есть всегда, растительное. Здорово. Плюс он более луковый, за счет большего количества лука в соотношении с другими ингредиентами. Ну и все. Ну и, конечно, не забывайте про оригинальный. Увидимся, если шутка реально была смешная. Ладно, расскажу вам. Ярослав Иванович говорит: Сергей, если смотреть видео ГМ в обратном порядке, можно заметить, как вы молодеете. Хо-хо-хо, как смешно смеяться над старыми людьми.